Здравствуйте. Дама в маске. Совершенно верно. Я действительно дама, и я в маске. Вы очень проницательны и наблюдательны. Да, особенно если я знаю ваш канал и ваш подписчик. О! Неужели? Какая прелесть. Ну, спасибо вам Ну, огромное. я, всех смотрю, кто недавно появляется. Давайте знакомиться. Ну, и раз уж вы мой подписчик, меня-то вы знаете, а как зовут вас? Конечно. Андрей, канал "Добрый Мишка". А я тоже ваша подписчица. У меня просто есть там еще некоторые каналы под другими названиями Но немножко. я Ну, я под основной я подписчица, на "Рутубе". есть там, да. Там так и называется, да. Да. А что вас сподвигло вообще вот ходить по рулетке? Тут же, скажем так, не всегда хорошие люди попадаются. Не всегда, но есть волшебная кнопочка "Далее". Так неинтересно. Почему неинтересно? Ну, Ну, смотрите, вот смотрите, вы же в жизни встречаете людей, давайте на примере мужчины и женщины. Вы не против? конечно. Отлично. Вот вам встречаются какие-то женщины. Одна, другая, третья. Вы же, просто потому, что вот они вам встретились, всех же замуж не зовете? Вы выбираете какую-то одну? Понятное дело, но каждый человек, который встречается на нашем пути, нам все равно что-то дает. Кто-то дает какое-то там знание, а кто-то дает опыт. Разумеется. Поэтому, если мы будем всегда общаться только с теми, допустим, с кем нам нравится общаться, ну, это, скажем так, ну, неправильно. Надо общаться с разными людьми, знать, какие могут быть плохие люди. Чтобы потом, в случае на жизненном пути, когда встречаешь какого-то похожего человека и видишь какие-то нотки, допустим, какого-то из тех в прошлом, которые попадались люди плохие, ты знаешь, что от него ожидать. И? А если мы будем всегда общаться только с хорошими, то нас можно будет легко обмануть. Да, но знаете как, пока вы не узнаете, обманут вас или нет, вы же все равно продолжаете с этим человеком общаться. И только когда он вас обманет, вы понимаете, что он вас обманул. Правильно? На Да, своих ошибках учимся. Если раз нас никто не обманул еще, значит, все впереди. ну так вы же А если уже бойс обманули, и мы смогли это пережить, значит, в следующий раз нас будет сложнее обмануть. но вы же не будете допускать того, чтобы вас обманывали второй раз, не правда ли? Конечно, Вот. конечно. Поэтому я и говорю, что иногда существует такая кнопочка "Далее". Есть, знаете, есть ряд людей, с которыми, пусть даже разные мнения, но, с ними интересно поговорить, потому что, у меня был такой разговор с одним, как же его зовут? Ну, не с одним. У вас было несколько разговоров, с которыми вам бы не Альгис. хотелось бы Не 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 встречаться. не не не, с Альгисом. У нас Мгм. с ним разные мнения, как я понимаю, по некоторым вопросам, но, должна сказать, он, достаточно, как сказать, интеллигентный собеседник, он не перебивает. Я сейчас не говорю о качестве его, там доводов каких-то и так далее. Я сейчас говорю о манере общаться. Но вот, есть, такие, скажем так, индивидуумы, ам, которые начинают, общение как бы это вам сказать, с копролалии. Знаете, что это такое? Копра — это, фекалии, а лалия — это язык. Да, ну, если Ну, ничего себе аллегория завернутая. но это, между прочим, симптом, им в какой-то степени диагноз. А, Ну, да, кто чем переполнен. вот, и это тоже. Но копролалия, она может быть как, вот именно выражаться как симптом, именно как бы это именно, как сказать, симптом какого-то неврологического или психического заболевания. А может быть
Именно как вы правильно сказали, человек просто этим переполнен. То есть это просто некий такой, знаете, он допустил, себе, тот уровень вот этого вот этой субстанции, чтобы она на его наполнилась, понимаете? Поэтому, с первыми я, наверно, была бы, в общении и понимала бы их, а вторые — кнопочка далее. Да. Так что, а зачем терпеть? Скажите мне, пожалуйста, Андрей. Ну, тут же не то, что терпеть. Очень часто мы, общаясь, с какими-то нехорошими людьми, используем их. Во-первых, для того, чтобы показать другим, что есть такие нехорошие люди. Есть там, допустим, как вот, общение с мошенниками, допустим. Для чего мы показываем общение с мошенниками? Для того, чтобы других людей уберечь от такого. Вот есть же у нас блогеры, которые этим занимаются, чтобы Согласна. другие на это же не попались. И также вот здесь, допустим, с нехорошими людьми показываем, как они пытаются кого-то обмануть. Очень часто я, допустим, вижу какого-то украинского блогера, который находит какого-то россиянина и начинает ему что-то рассказывать. А я прямо останавливаю и проверяю. Он видит, что россиянин недостаточно, допустим, информирован в каких-то вопросах, и он с помощью этого россиянина рассказывает своей аудитории всякий бред. Мгм. Понимаете, в чем дело? Поэтому вот надо показывать, когда мы беседуем, он, допустим, что-то говорит, то, что, чего на самом деле не существует, или искаженные какие-то факты в истории там, или еще что-то. Я в беседе ему как бы говорю, что нет, это было не так, там, это вот так было. Тем самым используя его для того, чтобы рассказать другим людям, которые не осведомлены. Те же самые россияне. Не все же могут изучать историю там или там какие-то определенные моменты в политике там. Ну, кому-то это не интересно или просто нету времени. Мгм. А Понимаю. вопросы возникают всегда, почему происходит так, а не как-то по-другому. Поэтому приходится общаться и с плохими людьми. Ну, знаете как, может быть, они не то чтобы плохие, хотя, может быть, и плохие, кто знает. Мы Ну, же если всего они лишь защищают. мы мы же всего лишь и знаем их, как бы какие-то фрагментарные, мнения по каким-то отдельным вопросам. Может быть, знаете как, может быть, они сами, внутри-то, в общем-то, и не такие плохие, но просто, знаете, как это, некоторые люди вообще считают, что нет плохих людей, есть плохие поступки. Так, а Ну, человек здесь, оценивается по поступкам, а не по словам. разумеется, да-да-да, да-да. Вообще есть такое понятие, знаете, как мы себя оцениваем по тем чувствам, которые в нас, возникают, а людей других, окружающих нас, мы, оцениваем по их действиям. Здесь я с вами полностью согласна. Вот, но, знаете, я добавлю к тому, что вы сказали, я добавлю еще вот что. Я иногда подобных людей, с подобными действиями, я иногда выкладываю, ну, знаете, еще из-за того, чтобы, возможно, они сами посмотрели на себя со стороны. Кто знает, может быть, может быть, в них что-то там проснется, нет? Не думаете? Ну, понимаете, есть такой момент. Дело в том, что некоторые люди, они считают, что они имеют право, допустим, что-то у кого-то забрать, потому, допустим, то, что они сильнее. И когда им это показывают, смотрите, вот мы это показываем, вот вы как поступили, вы обидели слабого, а он думает, о, круто, надо же, меня показали, то, что вот именно мне и надо было. Я сильный, я обидел слабого. Он же не видит в этом плохого. Поэтому им показывать их со стороны, они же не увидят в себе что-то плохое. Они за это и топят, как говорится. Им это нравится. Они считают, что они такие должны быть, что они правильные поступки совершают. Так что их переубедить не получится. А, Возможно, вы правы, возможно. Но, у них есть шанс, а воспользуются они им или нет — это их дело.
М, Ну, можно так сказать, что каждый Да, раз наша жизнь говоря, вообще вся состоит из возможностей, реализованных и упущенных. Только знаете как, лучше сделать и жалеть о сделанном, чем, что-то жалеть о том, хотеть что не и сделал. жалеть, что ты никогда к этому, да, Ну, хотел, но я никогда то же этого не самое сделал. хотел Да. сказать, вы сняли с языка. Поэтому, Но знаете тут как, тоже с можно, разной стороны можно посмотреть. ну, или знаете, на любое событие, на любую, я не знаю, там данность есть всегда как минимум 2 точки зрения, как минимум, а то, может, и больше. Ну да. Это Вот. как с тенями по поводу правды и истины. Один и тот же предмет отбрасывает разные тени. Да, согласна. Это верно. Но даже были такие эти самые какие-то, ам, как проверки, типа, вот что, как вы думаете, что там за ширмой? Да, на самом деле было совсем другое. Да. Ам, а вы вот, здесь, когда встречаете, ну, скажем так, не российских людей, о чем разговариваете? Или вот, ну как, или как пойдет? Ну, по-разному бывает. В первую очередь, когда мне задают вопрос, о чем я тут говорю, я говорю, что, ну, в некотором моменте об отношениях между людьми в разных странах. То есть между вот, вот, допустим, как думают европейцы о россиянах, что они знают, откуда у них эта информация. Или украинцы, допустим. Ведь дело в том, что у нас складывается мнение о ком-либо на основе той информации, которой мы владеем. Соответственно, если мы что-то не знаем, у нас может быть неправильное представление создаться о человеке. Вот мы, допустим, знаем, что человек вот какой-то, да, мы знаем о нем хорошее, мы к нему хорошо относимся. А мы не знаем, чем он занимается в ночное время суток. К примеру, да, он берет монтировку и идет где-то там кого-то грабит, там ворует что-то там. Ну, я так просто. Вот. Гипотетически. Ну да, вот. Окей. Поэтому вот иногда, вот особенно часто в Европе, многие европейцы, ну, которые просто смотрят телевизор, ТикТок там или еще что-то, у них складывается мнение о России и о россиянах, ну, какое-то свое. Я разговаривал с одним шведом, по-моему, он рассказывал, что он, когда приехал в Москву в командировку, он не поверил своим глазам. Насколько вот он все это удивился тому, что в Москве. Он говорит: "Я начал снимать на телефон все специально, потому что знал, что когда я вернусь домой и расскажу, что я видел, мне никто не поверит". Потому что у них по телевизору говорят совершенно другое о России, о Москве и о россиянах в целом. Но есть еще интересный момент. Разговаривает россиянин и разговаривает человек, живущий в Германии. И вот россиянин, ну, либерал, скажем так, ему говорит: "Да вот у нас в России плохие дороги". Тот говорит: "Да слушай, ну, вроде я был в России недавно, говорит, полгода назад, нормальные дороги". "Да нет, говорит, вот там такая-то трасса, она там вся в ямах". Тот говорит: "Да я ж именно по этой трассе и ехал". Вот как такое может быть? Когда россиянин видит в этом плохое. То есть настолько он зажрался, получается, что где-то, если есть какая-то там горбинка там или камушек где-то, а для него это кривая дорога. А человек из Германии, допустим, я не знаю, какие у них дороги. То есть у кого что? Либо у нас слишком хорошие, либо у них слишком плохие. Но знаете, Все я была, по-разному воспринимается. да, я была в Германии в разных частях. Должна сказать, ну, в общем, знаете, если честно, мне больше запомнились дороги Польши. Вот там автобаны так автобаны. Но это, правда, я ездила достаточно давно, это вот, еще до ковида, довольно давно. Вот, но в Германии тоже особенно автобаны очень хорошие.
Но знаете как, если позволите, я свою точку зрения вот на то, что вы сказали, вот на подобное изречение. У меня есть мысль такая, что такие люди, это не потому, что он там может быть либерал, не потому, что там он где-то проколол там колесо на своей машине дорогущей, и после этого теперь вот эту дорогу он ее ненавидит. Знаете, есть такие люди, которые, в принципе, ам, любят искать, всякие, ну, скажем Черная так. пиявка из мультфильма про Лунтика. Точно, точно. Вот они так любят всякие вот гадости искать, всякие какашечки, всякие вот, недочеты, всякие недостатки. Это просто вот я, честно скажу, я с таким человеком, мне пришлось один раз, столкнуться по работе. Это очень тяжело. А жить с таким человеком, мне кажется, вообще невыносимо. Но это, опять же, знаете, это, на мой взгляд, это личные качества человека. Здесь надо разбираться, с чем они связаны. Но в первую очередь, на мой взгляд, это что-то от характера и, ну, так скажем, личного жизненного опыта. Да, но это что касается личностей. А вот, с чего мы начали, это как раз таки касается информированности. Когда о России просто люди не знают, как в России живут. Все думают, что здесь 90-е года. Вот. Ну, постарались, конечно, это западники сделать, особенно с Разумеется. странами бывшего Советского Союза. Им же всем обещали сладкую жизнь, европейское там все такое вот. А так как дать этого не смогли, по теории относительности, надо же как-то их убедить, что они живут лучше. Поэтому стали говорить: "Смотрите, как в России плохо. Вот, а вы вот лучше живете, чем в России". Хотя у них ничего лучше не стало. Я вам даже больше Ну, скажу. У в целом. некоторых, у некоторых и забрали то, что было. Да, кстати, вот я, недавно интересовался по поводу, там, допустим, Литвы там или Латвии, э, по поводу суверенитета. Щас же говорят, что ой, как там Советский Союз оккупировал там, да, вот страны Балтии, Литву. В И 30 вот там они каком сравнивают. девятом, Я да? просто в 40-м, В я просто 40-м. сравнивал, что скажет искусственный интеллект по этому поводу. Ну, то есть, допустим, он же изучает все статьи, которые пишут. Кстати, со стороны России мало статей пишут, больше с той стороны. Поэтому Мгм. искусственный интеллект больше, как говорится, на той стороне. И он сказал: "Ну Разумеется. вот, да, забрали суверенитет насильно, Советский Союз, там то сё. Ну да, ну строили заводы, ну суверенитет же насильно забрали. А вот сейчас они добровольно его отдали". Они были вынуждены это сделать, иначе бы, никакого Евросоюза, никакого бы вот этого Да, зонтика натовского и так далее, и так далее. как-то все это вот, Они, знаете, они не непонятно. просто его отдали, они его отдали, да еще и в придачу на блюдечке как говорится, уничтожили все то, что ну, не все, но многое из того, что у них было, построено, сделано, там, я не знаю, разработано в период, когда они были в составе СССР. Я не говорю, что это там, вот понимаете, как некоторые говорят: "Ой, можно подумать, это вот нам принесли, мы сами ничего не делали". Да нет, конечно, да, вы участвовали в создании всего этого, вопросов нету. Но у вас это было, а вы взяли это все и отдали. И причем сейчас, как я вот, наблюдаю, ам, ах, некоторым бы, наверное, хотелось, знаете, есть такая поговорка: "Вот близок локоток, но не укусишь". Мгм. Не, просто разные люди по-разному, кстати, воспринимают все эти времена. Ну, конечно. И то, что было, и то, что сейчас, все по-разному. Обида. Куда же, знаете, вот все вот эти человеческие чувства, они очень-очень влияют на человеческую ментальность и на, принятие решений, и как следствие на те действия, которые делают. Да, кстати,
А Очень обида часто очень сильное чувство. слышал от жителей прибалтийских стран, что вот Советский Союз их кинул. Типа потом же не пускали их, не давали возможности вернуться в Россию. Ну, я говорю, вы как-то странно, вы, значит, первыми ушли, начали разрушать Советский Союз, а теперь вы говорите, что он вас кинул как-то. Такое себе дело. Ну, Ну, понимаете, это же вот, как его называется, проще всего, избрать роль жертвы. Есть такой треугольник Карпмана: жертва, преследователь и спасатель. И когда кто-то прыгает в роль жертвы, остается только 2 выхода. Если ты ныряешь, если тебя засасывает в этот треугольник, то ты либо спасатель, либо ты преследователь. А они, знаете, как очень хорошо так переводят на сторону преследователя. Туда. Нет, себя при этом, они сохраняют как жертву. самое интересное, что никто никогда не ищет виновника в себе. В любой Ну, ситуации, что бы ни разумеется. происходило, нужно найти всегда кого-то, сделать виноватым кого-то, а не себя. Так это же, как сказать, это же своего рода точно так же, это из той же серии, что я только что вам сказала. М, Если ты хоть немножечко задумаешься о том, что в чем, где твое участие в этой ситуации, в чем оно, тогда сразу, знаете, вот эта вот сладостная роль жертвы, она как-то распадается, а жертва это всегда берущая, ну, забирающая все, как говорится, все няшки и вкусняшки. Ну да, ясненько. Ладно, Спасибо вам, Андрей, большое за разговор. вам спасибо. Рада была Взаимно, знакомству взаимно. личному. Еще увидимся. Успехов и И продвижения вам тоже. канала, и в Спасибо. творчестве, чтобы вверх. Спасибо Ладненько. вам большое. Всего, всех благ. До свидания.